Компания «Спекта» разрабатывает комплексные решения по промышленной упаковке и маркировке грузов. Это один из крупнейших европейских производителей упаковочной стальной и полиэстеровой ленты. 25 лет на рынке упаковки, 20 офисов продаж, сертифицированное производство и качественная продукция. Лента «Спекта» признана потребителями во всем мире. Производство в России позволило компании полностью заместить импорт упаковочной ленты в стране. В активах «Спекты» 4 линии по изготовлению полиэстеровой ленты. Производительность 15 тысяч тонн в год. Этого объема достаточно, чтобы 15 раз обернуть этой лентой весь земной шар. Линия по производству высококачественной стальной ленты. Производительность 40 тысяч тонн в год. Общей длины всей производимой ленты хватило бы протянуть ее до Луны и обратно. Линия по изготовлению маркировочных материалов. Этикетки и бирки, изготовленные компанией, выдерживают высокотемпературные режимы работы и воздействия различных агрессивных сред. Упаковочная лента «Спекта» применяется в металлургии, деревообработке, целлюлозно-бумажной промышленности и производстве строительных материалов. Широкий спектр размеров ленты позволяет подбирать ее в зависимости от характера груза. Стальная лента производится на современном оборудовании с применением высоких технологий. Изготовленная лента имеет специальное защитное покрытие, обработанную кромку и может работать в широком диапазоне температур. Упаковка грузов стальной лентой производится с применением ручного, пневматического и механического инструмента. На крупных и средних производствах устанавливается специальное автоматическое оборудование. Полиэстеровая упаковочная лента «Спекта» производится по новейшим технологиям, что гарантирует ее высокие характеристики. Уникальные качества полиэстера делают его одним из лучших обвязочных материалов для пакетированных грузов. Изготовленная пластиковая лента безопасна в обращении и хорошо утилизируется. Обвязка грузов пластиковой лентой проводится с использованием универсального компактного инструмента. Специалисты компании помогут подобрать необходимый упаковочный инструмент, оптимальную ленту и обеспечат сервисное обслуживание. В своей корпоративной стратегии компания держит уверенный курс на развитие долгосрочных партнерских отношений и ценит доверие партнеров. Компания «Спекта» — крупнейший переработчик в России вторичного сырья. На перерабатывающем заводе 1,5 миллиона пластиковых бутылок в день превращаются в идеальное сырье для производства пластиковой ленты. Освобождая города России от пластикового мусора, компания вносит значительный вклад в улучшение экологии страны. А своим сотрудникам «Спекта» создает комфортные условия работы, организует обучение и предлагает полный социальный пакет. Ежедневный кропотливый труд, 25 лет успешной работы, выполнение программы импортозамещения. Это реальный вклад в развитие экономики страны. Лента «Спекта» доставит радость даже детям.